Друзья, всем привет! Ну что ж, продолжаем згадувати матчи. У цьому відео видео я хочу пригадать матч, который відбувався в английской премьер-лиге в сезоне 2023-2024 года. в 19 серпня 2023 года. Ливерпуль у себя дома на Энфилде. Команда Ригана Клопа принимает Борнмут и Раолы. 3-1 Ливерпуль промогает, Гулу из Одесса, Мохаммеда Салаха, это Диогу Жотте принесли Ливерпулю перемогу, за забывал то Семенио, еще было вылечение Алексея Макалистера. А давайте, друзья, сгадаем этот матч по порядку. Юрген Клоп, главный тренер Ливерпуля, стартовал 12-4-3-3 в воротах. Алисон Бекер, пара центральных защитников Ибрима Канате, Верджил Ван Дайк, Эндю Робертсон, Трент Александр, Арнольд по флангах, Коди Гакполикс, Алексис Макальстер, Дамикс Сбаслай, Трико Пив защитников. Мохаммед Салак, Диогу Жотта, Талуиз Диасу, Нападе, расстановка Ливерпуля. Борнмут, головный тренер команды Ираола. 4, 2, 3, 1. Стартовая расстановка Борнмута. Нета в воротах. И Ля Забарный. Сцены пара центральных Милаш Керкес. Аранс по флангах. Ротвелл, Кристи, опорные певзахисники. Биллинг, атакувальный певзахисник. Семеня Энтони по флангах. Та... А, Саланки в нападе. Це стартовая расстановка команды Борнмут. Друзья, теперь давайте про сам футбол говорить. Ну что ж, друзья, активный старт. Ведь Борнмут, а знаете, команда Ираолы краще вспочинает. Цей матч. Третья волн на матчу. Обрезка у Ливерпуля. Алекс Макалли старший, напомню я обрезался Семения на ударной позиции. Про прошу, друзья, на Семеня. Даник Саланки на ударной позиции удар Саланки. И удар блокует футболист Ливерпуля. Мяч искакает до Семения. Удар и гол. Третья волн на матчу. 1-0 стоя рахунок. Бордмут забывая гол. Уже на третьей хвылы не матчу. 1-0 стоя рахунок. Вот такие, друзья, початок у всего матча. Ли Путин, Ливерпуль знает, после пропущенного мяча Ливерпуль завладела команда инициатива И мячом стало э, больше команда Ливерпуль владеть. И прогадывается момент на шестиковой матче. Подача с уголова. Вирджил Ван Дейк удар головой. И, и мяч по поречку влучая. Ливерпуль розпочав тиснути на ворота суперника, и, знаете, друзі, с каждой минуты, с каждой секунды Ливерпуль только команда додавала. 28-х матчу, Диогу Жота, мяч, Жота, передача, Диас, Прямо мяч, удар Луиса Диаса, гол, 1-1, 28-х на матчу, 1-1, Луис Диас, древний рахунок у матча, идеально, колумбиец, прямая мяч, пробивает с разворота, супер мяч выходит в колумбийца, да, голевую передачу, друзья, не записала на Диогу Жота, там был рикошет, вид футболиста, а Борнмута тому голевую передачу на Диогу Жоту, и как раз не записал, и цегол э, прыгнул из одесса Там Диогу Жота простреливал, был рикошет, да, ведь футболиста Борнмута, и мяч дошел до Луис-Одесса. Ну и Колумбиец как разобрался в ситуации, мяч себе подбросил, пробил с разворота и... Шикарний м'яч Луїса Діаса. 1-1 Ліверпуль з рівні рахунку матчі. Ліверпуль продовжує домінувати, Ліверпуль продовжує атакувати. Демінік Сабаслай на 34-й хвилині матчі падає у штрафному майданчику Боромта і суддя назначає пенальті. Мохамед Салах, єгипетський король, на 36-й хвилині встановлює м'яч. Розбігається єгипетський король. Удар Мохаммеда Салаха не забивает Мохаммед Салаха. Ломя мяч искакает до Мохаммеда. Удар и гол. Все-таки забивает Мохаммед Салах. 2-1. Хачевин пенальти не забил. Э -э, Видбывая удар Нета, да, вратарь. Да, Нета, вратарь это пенальти отбил. Мохаммеда Салаха, алый мяч выскочил до Мохаммеда и... Єгипетський король з другої спроби переправляє м'яч в сітку воріт Бурама. 2-1 стає рахунок. Ліверпуль, а, ще у першому таймі забезпечує собі перевагу в рахунку. А де Ліверпуль продовжував домінувати і моменти, дуже багато моментів Ліверпуль настворював. дуже багато було ударів в поворотах. Ну, Перший друзі, завершився 2-1. Liverpool žaidė prieš tam, Džaugomis, Vatara Endas, Darvinko, Stasvimikas, Taharvi. Elliot vaidino draugitėm. Liverpool jau buvo Ramotova vaidina Traurė, Mūrkliuver, Bruksta Kelly. Другой тайм Ливерпуль активный. Другой тайм команда розпочинає за таку з момента Мохамеда Салаха. Выход 1 на 1 під котом удар, але в руки пробиває Махамед Салах и не зміг Махамед вратаря Бормата. 58-й хвилина матчу, друзі. Олекс Макалістер йде в жорсткий стик з футболістом Бором, там і Олекс Макалістер отримає пряму червону картку. Суддя навіть не дивився з демовар. Одразу ж показав Олексу пряму червону картку. Аргентинець отримав червону картку на 58-му матчу. Він справді дуже високо підняв ну, шипи, да, високо ногу підняв Олекс Макалістер. И, відповідно была очень небезпечна игра від аргентинца. Прямая червона картка. Але це Ливерпуль никак э, знаете, никакая команда це не надломила. 60 друга хвана матча Ливерпуль итакуя, по левому флангу. Передача на правый фланг. Вот так диагональными играли Ливерпуль. Тренд, скидка. Сабаслай, Доминик, Сабаслай, удар. поворотах, нет нето, а ведь был удар. Диогу Жота. Гол. 3-1. Диогу Жота на 62 других волне матчу. Роботи Рахунка 3-1 на корость Ливерпуля. Шикарная прошла атака, она ведь в меньшинстве Ливерпуль находит свой, свигол. гол. Шикарная диагональ с левого фланга на правый, быстрый перевод, передача, удар в поворотах. И Бормут просто-напросто команда не встыгая переключиться. Шикарно Ливерпулю с этими диагоналями. Соперник просто-напросто не успевает даже переключитесь. Ну и Диогужота на 62 й матчу поставил такую крапку данного матча, хотя, в принципе, у Буамата еще моменты были. А в Ливерпуле они и так уж было. Здесь прыгает этот выход с обороны в атаке. У Ливерпуля передача на Диогужота, не Диогу набирай хит. Жота, португалец прострел. И на вдовете Ливерпуль забытый четвертый мяч. Еще один хороший момент. История команда Ливерпуль. У это то знаете, друзья, уже подкинуть матч, были моменты, когда там Бейкер, Бекер, Витвертос-Тавритоватов уже да, Ливерпуль. У то у Борома-то такие моменты уже пришли, але вот подкинуть же матчу. А в силу мы абсолютно абсолютно по делу, 3-1 Луиз Диас, Мохаммед Салахта. Та Диогу жота, друзья, забивали переможные мячи. Диогу жота забил как раз-таки третий мяч, да, поставил точку в данном матче. Вот. Ще раз, друзі, повторюсь, восхитительний футболіст і чоловік Діогу жота. І, звичайно, ще, друзі, Діогу буде, звичайно, ще не вистачати. Ну, звичайно, ще буде не вистачати. Ось, на превеликий жаль, друзі. Да, ось на превеликий жаль, ось іноді ось буває таке, друзі. На, на превеликий жаль, ще раз, друзі, повторюсь. На превеликий, друзі, жаль. На превеликий жаль. але при ж что друзья Диогу Жота навсегда завысятся в сердцах каждого болельника И і... все насчет друзей Диогу Жота он він... был наимоверным футболистом, э, наимоверным человеком был Диогу Жота. И он навсегда завысятся в памяти каждого. Поэтому, друзья, как якось так. Тому друзья, якось так. А Ливерпуль по делу перемагає у той день, 19 серпня. 23 -го года, Ливерпуль-Парамагае, Бормут, Ираолы. Рахунком 3-1. Абсолютно поделаю на ведь статистику. Знаете, вы здесь да, вам 26-13 по ударах, Ривнов-Двичи-Биши удары в поворотах у Ливерпуля, и Биши как раз-то был удары в площину, так уж двичи биш у Ливерпуля 10-5. Владение 65 на 35, Правога Ливерпуля Закутуем 10-2. Друзья, за голевыми моментами бачим 4-3. Три голевые нагоды у Бормута, друзья, было. Три голевые нагоды команда не реализовала. У Ливерпуля было 4 голевых шанса, а две голевые нагоды команда не реализовала. Ревность 600 передач Ливерпуля, 516 из них точные, 86% 76% точности передач. У Бормута 325 передач, 236 передач из них были точными. Ну і 72% точності передачі у Бормата, 3-0 по офсайдах. З 26 ударів у Ліверпуля 10 ударів в площину. 8 ударив по зворота. один удар, за... удар якраз-то був в каркас. Гриджи Лавандейка. 8 ударів заблоковані У Бормата, з 13 ударів 5 в площину. 7 ударів повз ворота, один удар заблокований, 11-11 по успішних відборах, 73, это такой спишности у Ливерпуля, 61 у Буамата, 84 по сейвам, 28-15 по выносам мяча, 14-11 по выносам мяча, попрошу, за перехоплением, да, за перехоплением, по выносам мяча 28-15, а вот 14-11 с перехоплением, 13-11 фалы, 3 жовтокарток у бормота 1 в Ливерпуле и плюс еще была червона картка. Ну, короче, матча. За я бы то, типа, бы убрал бы Диогу Жоту, наикращим футболистом матчу. По сути, самый Диогу Жота и сделал голевой пас на Луиса Одесса. Сам Вина Красави 2, в эту передачу. А вот. Шикарный футболист, еще раз повторюсь, шикарный футболист, человек Диогу Жота. И... Зачем еще, друзья, да, зачем еще, друзья, дуже боляче, все всегда вспоминать, да, вот, как говорится, вот, ну, восхитительный футболист, и вот этот его гол, да, ворота бормота вот это третий мяч, он поставил такую точку, Ливерпуль победил 3-1, уверенная победа, дуже комфортная перевага у Ливерпуля, Ось, по делу была сдобута, и как раз Диогу Жота и поставил такую точку в этом матче. 19 серпня 23 рока Ливерпуль перемагает Борнмут за рахунком 3-1. в вдома на Энфилде перед своими родными уболевальниками. Ось. Ну Но а Диогу Жота, еще раз повторюсь, назавжди завышится в сердцах, и Диогу Жота, че еще... И он будет жить вечно. Ливерпуль и Абома то только добра, только все самое наикращего я бажает обом командам. И Ливерпулю я все наикращего, и Борму то я все наикращего. И вам, друзья, обожаю все наикращего. Берегите себя, усим до побачення. друзья, наигуны, друзья. Еще раз повторюсь. Наигуны, друзья, берегите себя, будьте счастливыми людьми, усим до побачення. Всем до новых встреч. Все, друзья. Счастливо. Пока.